Всем добрый здрасте и сегодня буду готовить шашлычок, что называется, ну очень вкусный, мамой клянусь. Маринад у меня впрок, на мой взгляд, самый лучший маринад для шашлыка. 3 килограмма свинячей шии, лимон, ну, чуть больше яблока. И лучок, 8 штук в размерах яблока. Не маленький, не здоровье. В общем, нарезаю и покажу, что я добавляю, какой свой секретный ингредиент. Мясо нарезаем не маленькими, но не дуже великими кусочками. Ну, приблизительно 2 на 2 пальца. Ну, приблизительно 3,5, от 2,5 до 3,5 сантиметров. И в длину сантиметров до ну, 5 вот такими ломтиками. Мяско нарубал, теперь рубаю цибульку. Я рубаю полукольцами, приблизительно 4-6 мм. толщиной Потом также режем туда лимончик. Чуть-чуть добавляю соли. Ну, естественно, по вкусу. И всю, всю цибульку трошка я помну, чтобы она пустила сок. Який потом будет мариновать наше мяско. И будет очень вкусно. Ну, а в конце добавлю свой секретный ингредиент. В общем, занимаюсь. Чуть-чуть маловато ведро выбрал. Ну, ничего, мы сейчас это все исправим. А потом пересыпем назад в ведро. Сейчас заодно и будет поудобнейше лучок мануть. Вот так вот. Добавляю соли, ну приблизительно на 1 килограмм мяса м -м, чайная ложка или чуть-чуть больше кому як ну лучше добавить чайную ложку чтобы не пересолить Так наминаємо. Цибульку помнув, лимон нарізав, помнув. пора додати приправки. И также с приправкой перемешаем. Так, готово. Ну а теперь мой секретный ингредиент. Добавляю подсолнечное масло. Грамм 50-70. В зависимости от развесовки мяса. Ну, у меня 3 килограмма. Не больше 70 грамм миллилитров Масло додаю. Зачем? А щоб запечатати всю влагу в м'ясі. І м'ясо, щоб не було сухим. Готовлю його, скажем так, з вечора на утро. Він у мене в холодильничку постоя нічку, замаринується. Можна і не на всю ночь робити, можна робити на пару часов. Ну, там можна додати місто лимона, уксусної кислоти. І часа через два можна вже жарити. Ну, я нікуди не спішу. Я добавляю один лимончик цього хвата на 3 кг, і оставляю на ночь в холодильник. Ну от і все. Викладаємо в тару. якой будем транспортировать на природу наше мясо, наш шашлычок. И будем жарить. Ну, в общем, вот такая красота получается. Всем приятного аппетита. И мне тоже.